Всем здравствуйте, всем привет. Сегодня мы поиграем в метель. Метель. Первая глава. Ну, не первая, а третья называется. А там написано начало страшной истории. Я знаю, как проходить, я сегодня вам покажу. Возвращаемся в клетку. Двойной шум, кто пришел. Делаем вид, что ничего не произошло. Ну, это нормально. Все, маньяк пришел. Погоди-ка. Теперь он говорит, так, погоди-ка, не так или... Вроде все на месте. Мы ничего не нарушили. Это идеально. Все, беги. Так, запоминаем, тут капкан. И где еще капкан? Ну, наверное, там. Да, тут капканчик еще есть. Открываем тут, включаем свет и идем. Если вам помогу, то поставьте лайк на это видео. Смотрим тут дырки. Какой пароль? Пароль все время разный, он не одинаковый. 689. Пароль 689. Он все время разный, не одинаковый. Так что не пытайтесь даже вводить по одинаковому. 689. Все. Тут у нас ржавый нож. Мы открываем ржавым ножом. Тут у нас кусачики. Закрываем обязательно за собой. Выключаем. Это обязательно выключаем. Для некоторых ошибки маньяк может полностью не убивает, а просто. Кусачки нам нужны вот здесь. Но мы убираем метлой. Идем, ставим метлу снова и идем. Уходим отсюда. Уходим. Все, мы вышли. Надеюсь, мы ничего не забыли. Может, ничего не забыли, но все нормально. Давай минут идет ролик уже. Может, ролик будет 10-20 минут, но я не знаю, честно. Да, маньяк, привет. Давно не виделись. Маньяка зовут Фрэнк, это написано во второй главе Эмили. Да, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну и что? Ну, Уже я вроде покажу, все как получить такую маску и такой костюм. Но это будет в следующих роликах, когда я покажу, как пройти все главы. Кроме Адель. Вот так. Пусть Василий смотря будущее. Вот там лежит это. Вон там он лежит. Просто него забрал. Угу. Теперь идем обратно туда. Ну если убить, то можете забрать пропустить. Я не забираю. Идем. Я должен вам сказать, что помогу, если вы умеете играть в метель. Или играете. Тут звонок стоит с собой. Тут найти. Собака, не лай, пожалуйста. Эти ключи. Ключ нам нужен сюда. Тут у нас гаечный ключ нам вон там поможет. 3 штуки. Все, а пока ждем маньяка. Что за маньяк? Короче, тут мы с вами. Куда она переместилась? Вот сюда. Ну, ладно, пусть летит. И что она сюда пришла? Вон, что? Куда ты идешь? Куда надо? Погодите. Что-то здесь не так. Да. Ну и что же? Ну, вроде все на месте. Ну ладно. Обязательно не забывайте убрать за собой все. Обязательно не забывайте убирать за собой. За собой все. Вот тут нам нужна штука. Откручиваем все. Откручиваем балки. И ручка ящика. Ручка ящика нам нужна вот тут.
нам нужно найти пароль вот это. Для этого вот тут есть подсказка, но если знать, то вот тут надо вот это и вот это отодвинуть, и все. Тут у нас смазка. Это можно делать, это не имеет смысла, но я раз это не делаю. Я давно не играл в метель, возможно это пофиксится. Тут нужна наша смазка, и тут наш штопор. Штопор мы пока не можем применить, потому что он нам там нужен. Так что включаем свет и что нам надо? Отличное место, чтобы стресс. Нашел деревянную рукоятку. Возвращаемся в свою камеру. Собака мне лай, пожалуйста. Так, что, ждем магика. Я сейчас чуть не попался. Буквально, в смысле. Так, продолжаем играть. Дальше. Маник, ты что ко мне идешь? Мне не надо. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все Ну равно. что ты сюда приходил, если ничего не знаешь? Ой, дурак, как он Илюшу поймал? Дурак, как он еще меня поймал? Как он еще меня поймал? Я не знаю. Он дурак, ебал. Деревянную рукоятку нам нужно вот сюда, для топора. Всё. Топор нам нужен, чтобы разбить вазу и вот эту дверь. Такую вазу я потом покажу. Мы его разбили и идем пилить. Вы можете смотреть, если вы быстрый. Я не быстрый, я не буду смотреть. Или вот тут, или вот тут. Ну, я что буквально как где угодно может быть. Ну, или, я не знаю. Или может быть ржавый нож. Ржавый нож нам нужен сюда, если вы забыли. Куда ты пошел? А куда он пошел, ребят? Что-то здесь не так. Вроде все равно. Дурачок, ей-богу. Как он меня еще поймал? Разработчику спасибо за такую игру. Спасибо огромное. Которая интересная и может. Мы тратим много времени на это, но если вы хотите спидранить, то вы спидраните. Я не буду спидранить. Просто показывать. Вот и ручка. Блин, у меня будильник работает. Да. Я забыл, что у меня еще будильник стоит. На 14:25. Да, ролик может выйти позже, но я... Ну, все это уже 21, ребят. Честно. Ладно, идем сюда. Ну, нам пока это уже пока ничего не надо. Нам пока сюда ничего не надо. Собака, ты что, на меня смотришь? Я понял, ты крутой. Сюда идем. Открываем и все. Она тебя не шумит. Берем стул. Камень попасть. Ставим сюда. Бля, да. Я сразу. Вот, забираем лампочку, нам она нужна очень. Но если хотите, можете сюда. Вот сюда поставить еще. Ну, тут не имеет значения. Тут кассета лежит. Там типа рассказывают, как создавали эту игру. Вот так рассказывать. Вот это место нам еще понадобится. Как говорит Юджин, что нам еще понадобится. Как говорил Юджин, что там типа это место хорошее, чтобы спрятаться. Оно там нам и нужно, это место нужно будет. Все. Я только сюда вставлять, но я заберу ее как в качестве улики какой-то. Ну а что, неправда? Неправда? Правда. Наверняка быстрее посадить.
Нет, ну там такое. Это намекает нам на кассету. На кассету. Ну, я загружу, как себе улики я сбил. Лучше той двери, которую мы первой нашли. Вот тут нужно, чтобы сбежать через секретную концовку. Ну, я знаю, как я потом подпишу. Только не сейчас. Сейчас мы начнем, но магнит там нужен. Там может быть или что, потом магнит. Вот это не точно будет. Всё. 11 минут я для вас записываю ролик уже. Понятно, что я записываю на 11 минут для вас ролик. А вы еще лайк не поставили. Подписываться, конечно, не прошу подписываться, но хотя бы лайк поставьте. О, куда идешь? Он туда идет? Погодите. Да, тут будет сидеть. Что-то здесь не так. Сюда, представьте, что нам. Вроде все на месте. Ну что он говорил, что есть вроде все на месте. Зачем дальше сюда приходил? Да? Да? Нажал. Вот. Иди, по-моему, сюда. Вешаем. И главный ключ у нас. А чтобы Манику жизнь малина не казалась, мы сожрем его колбасу. Еда. Что я съела колбасу, чтобы ему жизнь малины не казалась. Все. Чтобы жизнь малины не казалась, мы сожрали его колбасу. А что, чтобы жизнь малины не казалась? Я правильно сделала? Напишите в комментарии, правильно я сделала или неправильно. Все, веревка у нас. Теперь мы идем. Это последнее, что мне идет в этой главе. Ну, можно теперь делаем, чтобы у нас собака куснула. Моя нога! Собака нас куснула. Идем вот сюда. Сейчас надо куснуть. Если хотите, если хотите выиграть. Ну, то так надо поступать в самом конце. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ах ты гад! Решил поиграть в прятки! Знаешь, что я прятки с тобой. Давай. Все. Последний шаг. Открываем елку. Все. Теперь закрывай елку. Отстань, маньяк! Отстань, маньяк! Все, мы свободны. Все, мы сбежали. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. Мы сбежали от маньяка. С вами был Фига. Всем